упирается, и ножки вот эти не вылезут. Вот ты сейчас будешь вот эти штучки доставать. Показывает, видишь, что труба неровно стоит. 1,5 сантиметра она еще должна уйти. А теперь просто там отпускать теперь. Ну, у меня вот настолько еще. Какая разница? У нас все равно труба высоко стояла. Она, блин, настолько вот над этим. Ну, я сейчас начну распускать, и она пойдет, интересно, вниз. Сразу, ну, чтобы быстро или не быстро. Подожди, а тут что? Это... Она сейчас вместе, все эти 4 трубы, они... Во, вот пошла. Она просто плотно сидит. Не ослабляй, на руку не просто... Вот. Подожди, сейчас стой, тогда ничего не делай, я сейчас там сразу направлю. Давай, как бы. Что-то где-то